Ребятки, всем привет! С вами снова я, Владислав. И сегодня, друзья, мы развели костер прямо на кухне. Я не рекомендую никому этого повторять, но не снять это я не мог, друзья. Для того, чтобы развести костер на кухне, нам понадобится железная коробочка и куча спичек, друзья. Как видите, друзья, это не всем нравится. Данная коробочка раскалена до огромной температуры. И в комнате, друзья, воняет жареными гвоздями. С тобой воняет. Ой, друзья. Я повторяю, это опасно и никому не рекомендую вот это вот делать. Для безопасности мы используем половник. Подвигаем данную коробочку и видим, что полы абсолютно, друзья, целые. Но, тем не менее, огонь пылает, огонь горит и все тут хорошо, друзья. Вот так вот, друзья, костер разведенный прямо на кухне. Посуду помой. Вот так он выглядит с высоты птичьего полета, друзья. Птичьего полета. Ты полетай, Ой, ребятки, куча погибших спичек. Они отдали свое тепло. Если вы, друзья, находитесь зимой в квартире, то можно взять банку от чая и развести домашний костер. Практически догорело. Последняя агония умирающего пламени. Всем спасибо за просмотр. С вами был я, Владислав. Подписываемся на канал, ставим лайки. И никогда не разводим костер дома. Всем пока!